Мальчик и кашель. В одном мальчике поселился кашель, и врачи не могли выгнать его из мальчика, и поэтому кашель обкашливал всех вокруг. Со временем кашель стал настолько сильным и толстым, что начал давить на мальчика изнутри. Никто не мог помочь мальчику, пока один умный доктор не придумал, что можно одеть на мальчика медицинскую маску. И с тех пор все, что выкашливал кашель, возвращалось к нему же обратно. И вскоре кашель внутри мальчика заразился своим же кашлем. Кашель внутри мальчика стал болеть и чахнуть. И скоро стал таким слабым, что когда мальчик в последний раз сильно кашлянул, то он выкашлял весь свой кашель в свою же маску. Маску тогда быстро сняли и выбросили в мусорку. С тех пор мальчик выздоровел и больше не болел. Но все равно, на всякий случай, он носил в кармане запасную маску. Мальчики и девочки, если вы кашляете или чихаете, одевайте маску.